Tout est bon, tout est bon, tout est bon. Alors, on Так, я démarre. вижу, что все в порядке. Ну что ж, начинаем. Un petit coup d'eau avec la bouteille jeunesse. Немножко воды глотну с бутылки Jeunesse. Et on démarre. Alors, bonjour à И мы tous, bonjour à начинаем. Здравствуйте все. Всем добрый день. Bonjour à tous les partenaires, à tous les networkers, tous les leaders et tous les partenaires de notre équipe jeunesse. Я приветствую всех партнеров, всех гостей нашей и всех дистрибьюторов, всех гостей и партнеров нашей компании Jeunesse. Ouais, tous nos partenaires, nos leaders, okay, de nos groupes. Партнеров, лидеров наших групп. Et bien sûr, un bonjour spécial et une bienvenue plutôt spéciale à tous les invités qui sont connectés ici à ce webinaire avec les personnes qui les ont invités. И, конечно, я хочу отдельно поздороваться, поприветствовать всех тех гостей, приглашенных, которые являются приглашенными людей из наших групп, наших партнеров, которые пришли сюда вместе с ними. Puisque ce webinaire en direct live sur Facebook est principalement fait pour apporter quelque chose aux invités. Потому что этот наш вебинар, который идет трансляцией Facebook Live, главным образом он предназначен именно для гостей. D'accord? C'est-à-dire qu'il a été organisé principalement pour apporter des choses aux invités. То есть он был организован именно для того, чтобы дать что-то приглашенным, qui ont déjà reçu une information, une présentation de l'opportunité jeunesse en général. которые уже получили информацию, получили же общую презентацию о компании Jeunesse, l'opportunité jeunesse. о возможностях бизнеса в Jeunesse. Et si vous êtes là, c'est que vous avez trouvé un intérêt à ça, mais que vous avez sûrement des questions, des réponses à recevoir pour prendre votre décision et lancer votre business avec nous. И если вы здесь, это означает, что это вас заинтересовало, но у вас наверняка возникли вопросы, ответы на которые помогут вам принять решение и войти сюда и начать открыть свой бизнес вместе с нами. D'accord. Donc, je me présente, je m'appelle Serge Gilardi. Я представлюсь, меня зовут Серж Жиларди. Je suis français. Я француз. J'ai 53 ans. Мне 53 года. Je suis marié, j'ai 2 enfants. Я женат, у меня 2 детей. Je vis actuellement à Vilnius. Je vous parle depuis chez moi, depuis Vilnius. Я на данный момент проживаю в Вильнюсе и разговариваю с вами из Вильнюса. Et je suis diamant directeur dans la compagnie. Je suis depuis 1 an et demi dans la compagnie Jeunesse avec mon associé Eric Claire et notre équipe. Я работаю в компании Jeunesse вот уже 1,5 года вместе с моим партнером Эриком Клером, вместе с нашими командами. Et nous avons atteint avec mon associé la qualification de diamant directeur. И вместе с моим партнером мы достигли квалификации бриллиантовый директор. Dans Jeunesse, regardez. Jeunesse, посмотрите. Voilà. Вот. Ouais. Oui. Voilà. Ok. Mais ça fait, on a pour les invités, que vous compreniez, on fait partie de ceux qui ont brisé quelques records en arrivant dans la jeunesse, la rapidité à laquelle on fait certains résultats et à laquelle on a atteint la qualification de diamant directeur. Для новичков я скажу, что все-таки мы, достигнув этой квалификации, этого уровня бриллиантового директора, мы побили определенные рекорды в компании. То есть та скорость, которой мы достигли этого уровня бриллиантового директора, это побивает рекорды в компании. Pourquoi je vous dis ça? Parce que ça fait 1 an et demi que nous sommes dans Jeunesse, mais ça fait personnellement autour de 25 ans bientôt que je suis dans l'industrie, dans la profession du network marketing. Почему я вам об этом говорю? Потому что вот уже 1,5 года, как мы находимся в Jeunesse, но если посмотреть в целом, то скоро будет 25 лет, как я работаю в индустрии сетевого маркетинга. C'est-à-dire que j'ai découvert pour la première fois, on m'a invité pour la première fois à découvrir ce type d'opportunité quand j'avais 29 ans. То есть впервые меня позвали на встречу и меня познакомили с такого типа бизнесом, с такого типа возможностями, когда мне было 29 лет. Et avant de rencontrer ce métier, mon métier c'était entraîneur de judo. Pendant plus de 10 ans en France, mon métier c'était entraîneur de judo.
До того, как я пришел в эту профессию, в сетевой бизнес, моей профессии около 10 лет, это был тренер по дзюдо. Я работал тренером по дзюдо во Франции. J'étais compétiteur de haut niveau. Я был участником соревнований на высоком уровне. Pour ceux qui comprennent ce que ça veut dire, je suis ceinture noire, 5e dan. Для тех, кто разбирается, я скажу, что у меня черный пояс, 5-й дан. D'accord? Donc, c'est rien à voir avec le monde de l'entrepreneuriat, avec les opportunités, avec le business, avec le network marketing, avec l'argent. C'était pas mon monde, c'était pas mon savoir-faire. То есть это совершенно ничего общего с миром предпринимательства, с тем, чтобы строить бизнес, зарабатывать деньги, продавать что-то, коммерция и так далее. Это не имело... Irina, le monde de l'entrepreneuriat, être entrepreneur. Жиди. Это мир предпринимательства. Ok, ça m'était inconnu. Для меня это было неопознанным. D'accord? Savoir faire de l'argent, beaucoup d'argent, le network marketing, c'était complètement inconnu. Уметь зарабатывать деньги, большие деньги, сетевой маркетинг, это было полностью неопознанным для меня. Je vous dis ça pour que vous compreniez que nous rencontrons tous de la même manière cette opportunité et nous démarrons tous de la même manière dans cette opportunité. Je suis comme vous. Я это вам говорю почему? Для того, чтобы вы осознали, что все мы приходим одинаково в этот бизнес. Эти возможности мы открываем для себя с одной и той же точки. Все мы похожи, все мы начинаем с одного и того же. D'accord? Et donc, en 25 ans d'expérience, ma première année, j'étais à part-time, ensuite je suis passé à 100%. Donc, je peux dire que j'ai 24 ans de full-time où je vis que de ce business et on va dire 23 ans à haut niveau. И можно сказать, что в эти 25 лет, первый год я был на частичной занятости, на полставки в сетевом маркетинге, потом я перешел на полную занятость сюда, на 100% пошел бизнес. Значит, получается, что 24 года, как я уже живу за счет этой профессии, я занимаюсь только этим, и из них 23 года на самом высоком уровне. D'accord. Et j'ai été top leader avec des commissions à 6 chiffres mensuels en dollars. Я был топ-лидером с шестизначными комиссионными в долларах в месяц. D'accord. Ensuite, okay, avec mon associé, on a été vice-président de compagnie network. Ensuite, on a créé notre propre compagnie de network qu'on a développée pendant 7 ans. Потом вместе с моим партнером мы были вице-президентами одной сетевой компании. Затем мы с ним открыли свою сетевую компанию и были руководителями этой сетевой компании и развивали ее в течение 7 лет. D'accord. Et on l'a fermé il y a un peu plus d'1 an et demi, une décision spéciale prise avec notre équipe pour rejoindre la compagnie Jeunesse Globale. И мы закрыли эту компанию чуть больше 1,5 лет назад. Это было решение, которое было принято сознательно вместе с нашими командами, нашими лидерами, для того, чтобы прийти в компанию Jeunesse. Pourquoi? Parce que justement, à travers vos questions, je vais répondre au pourquoi. C'est-à-dire que Jeunesse, dans notre industrie du network marketing et de la vente directe, c'est un phénomène qui a changé tout dans cette industrie. Почему? Потому что Jeunesse, компания Jeunesse в нашей индустрии – это действительно выдающееся явление. Это феномен, который изменил полностью расклад во всей индустрии. Donc, je pourrais continuer à parler comme ça, mais toutes les choses que j'ai envie de partager avec vous, je pense qu'à travers vos questions, je vais pouvoir les partager. Я бы мог и дальше так говорить и рассказывать вам, но я думаю, что те вещи, которые мне хочется сказать, я смогу вам сказать, отвечая на ваши вопросы. Et tout simplement, le but de ce webinaire, pour vous les invités, même pour les partenaires, c'est à travers mes réponses, vous faire prendre conscience. И просто-напросто цель этого вебинара заключается в том, чтобы благодаря вашим вопросам донести вам, дать вам понять, les invités et même les partenaires, гостям сегодняшним и даже партнерам, que le network, la profession de networker, c'est la profession du futur. Что профессия сетевика – это профессия будущего. Et que dans cette profession, la compagnie du futur, c'est Jeunesse. И что в этой профессии компания будущего с большой буквы – это Jeunesse. Voilà. Donc, mes amis, c'est parti. Ну что ж, друзья, начнем. Comment on va fonctionner? Donc, vous avez vu qu'il y a un chat où vous pouvez mettre des commentaires sur le Facebook Live.
Так вот, как это у нас будет происходить? Вы все заметили, что у нас есть чат, в который вы можете писать свои комментарии напрямую в Facebook Live. D'accord? Là, pour moi, le dernier commentaire que je vois pour le moment, c'est de Anna Shipitsina où il y a marqué Slishn Kharasho, Ekaterinburg. Вот для меня последний комментарий, который виден мне в этом чате, это от Щепицыной, где она пишет «Слышно хорошо». Donc, pour poser les questions, vous l'écrivez dans le chat du Facebook Live. Je vais les voir ici sur mon téléphone. Je vais les voir écrits et je vais, au fur et à mesure, je vais en sélectionner. Je vais les lire. Irina va les répéter dans un bon russe et ensuite, je vais y répondre. Так вот, значит, для того, чтобы задать свой вопрос, вы его пишите прямо напрямую там в Facebook Live. Эти вопросы будут там появляться, я буду их регулярно смотреть, читать, выбирать какой-то вопрос, читать его вслух, и потом Ирина, она вам его переведет на правильный русский, да, скажет уже правильным русским языком, и я отвечу. Donc, bien sûr, les amis, priorité à vos invités. Ici, le but, ce n'est pas une question-réponse pour les partenaires. Il y en aura un qui sera fait le 2 juin avec, justement avec Eric Clair, directeur Diamant, mon partenaire dont je vous parlais. Так вот, здесь цель нашей встречи, этого вебинара, это именно гости, приглашенные, это беседа с ними. Для партнеров будет отдельный разговор, отдельный вебинар. Кстати, он будет происходить 2 июня с моим партнером Эриком Клером. Mais aujourd'hui, c'est pour les invités. Но сегодня это для гостей. Donc, allez-y, lancez les premières questions, que je puisse voir déjà si ça fonctionne bien sur le chat, si je les vois, et pour commencer à y répondre. Ну что ж, тогда начинаем, запускаем первые вопросы, во-первых, чтобы увидеть, все ли у нас работает, все ли мне видно там в чате, и так мы начнем отвечать. Serge, je ne peux pas mettre ma vidéo et chaque fois c'est l'écran noir que les gens voient. C'est pas grave, voient. reste comme ça, c'est bien. Ah, ça y est, je vois une question, il me semble. Так, я вижу один вопрос, мне кажется. Alors, OK. Donc, je prends cette question. Je vais la citer. Irina la répète en bon russe. Я тогда беру этот вопрос, я его прочитаю, и потом Ирина вам на правильном русском его перескажет. Alors, je vais peut-être le dire en français, tu le répètes en russe, parce que je comprends tout. Certains de nos invités demandent Некоторые из наших гостей спрашивают, en quoi Jeunesse est meilleure que les autres compagnies de network marketing. чем компания Jeunesse лучше, чем другие компании сетевого маркетинга. Alors ça, c'est une super question parce que j'adore répondre à ça, mais c'est une question qui peut prendre un peu de temps parce qu'il y a tellement de choses à dire. Это прекрасный вопрос, супер, потому что я очень люблю на такой вопрос отвечать. Однако он очень широкий, длинный, там столько всего можно сказать, что можно отвечать очень долго. Это может занять очень много времени. Alors, je vais essayer de toucher certains points clés parce qu'il y a plein de choses à dire, mais certains points clés pour pas passer toute la conférence sur juste à répondre à cette question. Я постараюсь затронуть только некоторые ключевые моменты для того, чтобы не было так, что вся наша конференция уйдет на ответ только на один вопрос. Alors, déjà, première chose, quand on dit que Jeunesse c'est la meilleure compagnie, c'est la compagnie qui a la croissance la plus rapide de toute l'histoire de l'industrie de la vente directe et du network marketing, c'est pas du blablabla, des annonces comme c'est des faits. Так, во-первых, скажу так, что когда мы говорим о том, что компания Jeunesse – это компания номер 1, которая стоит на первом месте по быстроте роста в этой индустрии, подъема в этой индустрии, это действительно факты. Это не просто какая-то похвальба, это не просто какая-то болтовня. Это подтверждается настоящими фактами. D'accord? Donc, dans les faits, vous devez savoir Так вот, из фактов вы должны знать, que l'industrie du network marketing a autour de 70 ans. Что индустрия сетевого маркетинга около 70 лет. D'accord? Que cette industrie, quand moi j'ai démarré il y a 25 ans en arrière, faisait autour de 100 milliards de dollars de chiffre d'affaires annuel dans le monde, toutes compagnies confondues. Когда я пришел 25 лет назад в этой индустрии делалось около 100 миллиардов долларов товарооборота в год. Все компании вместе взятые в мире. OK. Actuellement, c'est plus de 200 milliards de dollars, c'est-à-dire 25 ans après, c'est plus de 200 milliards de dollars par an. Ça a plus que doublé.
На данный момент это более 200 миллиардов долларов. То есть за эти годы практически удвоилось. D'accord? Pour que vous compreniez, pour comprendre, parce que je ne veux pas vous assommer avec des chiffres sur tous les invités, mais ok, dans les chiffres, il y a des faits et on ne peut pas ne pas parler des chiffres. Для того, чтобы разобраться, я это говорю, потому что я не хочу вас оглушать большими цифрами, тем более приглашенных гостей оглушать такими цифрами. Но цифры, они иногда важны, тоже надо это знать для того, чтобы понимать, что происходит. Parce que ce sont des faits. Потому что это факты. Ils parlent, les chiffres parlent. И цифры, они о многом говорят. D'accord? Donc, si on compare à d'autres industries qui sont regardées comme des énormes industries riches et puissantes et respectées, Так вот, если мы будем сравнивать это с другими индустриями, на которые также многие оглядываются, с теми индустриями, которые все считают очень знаменитыми, богатыми, уважаемыми. je vais prendre un exemple, l'industrie du cinéma. Я возьму такой пример, как индустрию кино. L'industrie du cinéma, l'industrie mondiale du cinéma. Киноиндустрия, мировая киноиндустрия. Ça représente autour de 80 milliards de dollars de chiffre d'affaires annuel. Она представляет из себя около 80 миллиардов товарооборота долларов в год. Вау! Network Вау! marketing, network marketing, А сетевой маркетинг? plus de 200 milliards de dollars de chiffre d'affaires annuel. Более 200 миллиардов долларов товарооборота в год. C'est-à-dire que l'industrie du cinéma ici, То есть индустрия кино, она здесь, l'industrie du network marketing, индустрия сетевого маркетинга ok? Donc on parle de choses sérieuses. вот здесь. Так что мы говорим о серьезных вещах. D'accord? Dans cette industrie qui a autour de 70 ans, В этой индустрии, которая насчитывает более 70 лет, la compagnie qui avait atteint le milliard de dollars de chiffre d'affaires annuel la plus rapidement, d'accord, dans 70 ans, та компания, которая достигла быстрее всех других товарооборота 1 миллиард долларов в год, le plus rapide, c'est ça que tu dis, le plus rapidement, быстрее всего достигла этого товарооборота в год en 70 ans, за 70 лет, c'était la compagnie Nu Skin это была компания New Skin, qui a atteint son premier milliard de dollars annuel au bout de 20 ans. которая достигла своего первого годового миллиарда через 20 лет существования. Personne n'a fait plus vite que ça. Никто не сделал быстрее, чем они. Jusqu'à Jeunesse. До Jeunesse. Jeunesse a atteint et dépassé le premier milliard de dollars de chiffre d'affaires annuel au bout de sa 6e année. Jeunesse достигли своего первого миллиарда долларов товарооборота в год по окончании своего 6-го года. C'est-à-dire que c'est incomparable, c'est phénoménal. Ils ont changé la donne sur le marché et dans notre industrie. То есть это ни с чем не сравнимо, это феноменально. Они действительно изменили расклад во всей нашей индустрии. Il n'y a pas une seule explication sur un seul point, c'est sur tous les points clés qui fait le DNK d'une compagnie de network à succès. Sur tous ces points-là clés du DNK d'une compagnie network à succès, Jeunesse, ils ont changé, ils ont révolutionné la donne. И это не из-за одного какого-то момента, не из одной какой-то стороны дела. Это множество пунктов, в которых это играет роль, в которых это был переворот, и из которых, этих исключительных моментов и пунктов, которые имеются в компании, и состоит ДНК, особенная ДНК компании. Вот. И это позволяет им действительно совершить настоящий переворот в индустрии. Quand je parle du DNA, c'est le DNA des compagnies de network à succès. Pour avoir du succès, il faut un certain DNA dans la compagnie, entre guillemets. Когда я говорю о ДНК, я имею в виду ДНК успешных сетевых компаний. То есть нужно иметь особенное ДНК для того, чтобы добиваться успеха. Et alors, c'est pas un ordre, je vais dire pas dans l'ordre d'importance, premier, deuxième, ok, il n'y a pas d'ordre, mais je cite les points, d'accord? Так вот, я не буду сейчас говорить в порядке очередности какой-то, да, первый, второй и так далее, я просто их перечислю. Premier point que je touche au niveau des produits. Первый пункт, который я затрагиваю, касается продукта. D'accord?
Au niveau des produits, les produits anti-aging de jeunesse sont vraiment à un niveau d'efficacité et de science derrière les produits comme ça n'a jamais été atteint en network marketing, ou peut-être même ailleurs, même en dehors du network marketing dans le domaine des produits anti-aging et wellness. Антивозрастная продукция, которая существует в Женес, или продукция anti-aging, как говорится, да, по-английски. Антивозрастная продукция в Женес, она такого уровня, технического уровня, в плане научных разработок, и в плане своей эффективности воздействия, на котором никогда еще никто не был. То есть в сетевом маркетинге нет ни одной компании, а может быть и не только в сетевом маркетинге, но в целом в развитии этого направления в мире wellness, в мире косметики, никто не достигал такого высочайшего уровня воздействия, как продукция anti-aging, антивозрастная в Женес. Les produits de jeunesse, ils marchent, ils fonctionnent, c'est du haut niveau avec la science derrière. Продукция Женес, она работает, действительно действует. Это эффект, это следствие от высочайших научных разработок. D'accord, il y a un board scientifique à Jeunesse qui est impressionnant dans leurs compétences. И в Женес имеется научный совет компании, который весьма впечатляет по своей компетенции. Avec le docteur William Amsalag, avec le docteur John Papa, avec le docteur Nathan Newman. Это доктор Вильям Абзалак, это доктор Джан Папа, это доктор Натан Ньюман. Okay. Et même par rapport à certains de nos produits, il y a des personnes qui, pour leur recherche dans notre board scientifique, qui ont été nommées pour participer au prix Nobel, d'accord, de la science ou de la médecine, je ne sais plus. И даже в отношении некоторых продуктов нашей компании, разработок продукции нашей компании, некоторые из разработчиков, научных деятелей, они были приглашены в том, чтобы участвовать, то есть были номинированы на Нобелевские премии. Et il y a même un des produits qui est basé sur un prix, une recherche et une découverte qui a reçu le prix Nobel. И один из продуктов у нас, он даже основан на той разработке, которая удостоилась Нобелевской премии. Quand une compagnie atteint le milliard de dollars de ventes annuelles au bout de 6 ans, c'est qu'il y a quelque chose au niveau des produits qui est vraiment du haut niveau. Sinon, ça ne marche pas comme ça. Когда какая-то компания через 6 лет существования достигает 1 миллиарда товарооборота долларов в год, то значит действительно в этом что-то есть. Продукт имеет в себе нечто особенное, это действительно действующий, эффектный продукт. Иначе этого не произойдет. D'ailleurs, moi, c'est la première fois. Vous savez, moi avec Eric aussi, on est dans notre style de vie. C'est pas que le business. Notre style de vie, c'est wellness et anti-aging depuis 15 ans déjà. La manière dont nous, on vit, comment on veut être, comment on veut avancer en âge. Je sais comment je veux être dans 5 ans, 10 ans, 20 ans, d'accord? Кстати, мой образ жизни, а также образ жизни Эрика, моего партнера, это wellness. Уже много лет мы придерживаемся здорового образа жизни. Уже 15 лет, как мы интересуемся wellness и живем в этом стиле жизни. Я прекрасно знаю, каким я хочу быть через 5 лет, через 10 лет, через 15 лет. D'accord? Et c'est la première fois que je vois une compagnie network qui va aussi loin dans ses produits et dans la philosophie de comment on peut ralentir le processus de vieillissement, rajouter des années de jeunesse à sa vie, etc., etc. И я впервые вижу такую компанию, которая заходит настолько далеко в своем желании разработать продукцию, которая действительно продлевает жизнь, продлевает молодость, добавляет годы молодости человеку. Ok, vas-y. Excusez-moi, je dis au revoir à mon fils. Ouais, il y a tout qui est dedans. Извините, я попрощаюсь просто с сыном, Et который mon уходит. fils, il s'en va à l'entraînement, au kickboxing. Мой сын уходит на тренировку по кикбоксу. Ça, c'est fantastique aussi parce que quand vous développez un réseau, etc., vous pouvez travailler de chez vous, comme maintenant, voilà, et en même temps toucher des centaines ou des milliers de gens, apporter quelque chose à des centaines ou des milliers de gens de chez vous. Это здорово также в сетевом маркетинге, потому что когда вы работаете здесь, вы можете работать прямо у себя дома, да, не отрываясь от семьи и так далее, и при этом давать что-то очень важное сотнями, тысячам людей. Voilà, je peux toucher de chez moi, là, comme actuellement, des centaines de gens. И как на данный момент, когда я говорю с вами, я могу охватывать, я могу затрагивать сотни и тысячи людей. Вот прямо как сейчас на этом вебинаре.
je veux pas m'éterniser sur les produits. Ils ont une stratégie aussi régulièrement, ils sortent des nouveaux produits et chaque produit, Я не буду также так долго задерживаться на продукте, но у компании особенная стратегия, они развивают продукт, они регулярно выводят на рынок новую продукцию. et chaque produit que Jeunesse sort, c'est pas un produit quelconque, c'est un produit qui touche un marché. Chaque produit touche un secteur qui représente un marché à milliards. Chacun des produits du système IS de Jeunesse. И каждый продукт, который компания выводит на рынок, который она выпускает, он имеет нечто особенное в себе. Это целая индустрия, это целый рынок, да? Каждый продукт из себя охватывает целый рынок, целое направление на миллионы долларов. Это каждый на миллиарды долларов. Это каждый продукт, который входит в цельную систему компаний, которая называется YES. Donc, ça a deux impacts. Ce sont des produits fantastiques pour les résultats qu'on obtient et ce sont des produits fantastiques avec lesquels faire un business parce que chacun d'eux touche une niche à milliards de dollars. Это фантастический продукт для использования, да, по своему действию, по своему эффекту. И это также замечательный продукт для того, чтобы делать с ним бизнес, потому что каждый продукт затрагивает рынок на миллиарды долларов. Ok, ensuite, c'est la stratégie de développement international. La compagnie a seulement 8 ans, ils sont déjà ouverts officiellement dans pratiquement 150 pays. Дальше идет стратегия международного развития компании. Компании всего-то около 8 лет, и они уже открыты более чем в 150 странах мира. Ça veut dire que leur stratégie, c'est d'abord, ils ouvrent les marchés, ils mettent tout légalement, toute la logistique, la légalité, et ensuite ils développent. Ce qu'en général, toutes les compagnies font l'inverse. Это означает что? Что сначала они регистрируются полностью на легальном уровне, открываются в каждой стране, а потом делают логистику и так далее, документацию, логистику, все ставят на легальный уровень и потом уже начинают развиваться в данной стране. А обычно в других сетевых компаниях все происходит наоборот. D'accord? Ça veut dire que, regardez, en 25 ans de carrière, mon business, et j'ai développé des réseaux immenses, hein, avec Eric et notre équipe, on a eu un réseau à un demi-million de personnes. Hein. Смотрите, за 25 лет моей карьеры, да, сеть, которую я развила, мы развивали с Эриком, да, за эти годы огромные сети, это были сети, в которых было более 1 миллиона человек. Non, un demi-million, Irina, concentre-toi. Это была сеть 500 000 человек. Ok. Maintenant, on travaille pour avoir un réseau d'1 million de partenaires. А сейчас мы работаем над тем, чтобы у нас была сеть, где 1 миллион партнеров. Mais on a fait ça à l'époque, c'était sur maximum sur 5, 6, 7 pays maximum. Но мы, когда делали это, мы в свое время делали это, охватывая 5, 6, 7 стран максимум. En 25 ans. За 25 лет. En 24 ans. Или за 24 года. D'accord? Aujourd'hui, en moins d'1 an et demi, on a déjà du business dans plus de 40 pays concrètement avec du chiffre d'affaires et des partenaires. А сегодня, когда мы смотрим, за 1,5 года у нас уже развивается бизнес более чем в 40 странах. И это конкретно, да, действительно с покупками, с товарооборотом и так далее. D'accord? Avec des partenaires, avec du chiffre d'affaires et avec des partenaires. С партнерами, с товарооборотом, который там есть. Donc, Jeunesse, c'est une vraie opportunité de business international, réellement, concrètement, pour chaque personne qui démarre. Так вот, Jeunesse – это действительно шанс развить международный бизнес, реальный шанс для всех людей, которые приходят сюда, которые подписываются в компанию. Les fondateurs, ok, ce sont des gens fantastiques avec une expérience, ils sont multimillionnaires, maintenant ils sont milliardaires, ils ont un certain âge et ils veulent faire un business avec lequel ils peuvent contribuer aux gens à avoir du succès comme eux. И основатели компании, владельцы, основатели компании – это замечательные люди. И они стремятся к тому, чтобы развить эту компанию еще больше. И Parce que ce sont des gens qui sont multimillionnaires et même maintenant ils sont milliardaires et ils font Jeunesse pour avoir un business avec lequel ils peuvent contribuer, rendre aux autres, permettre aux autres d'avoir les mêmes possibilités de succès que ce qu'ils ont eu dans leur vie.
Эти люди, руководители, владельцы компании, они мультимиллионеры, и даже сейчас, можно сказать, миллиардеры. Но они стремятся к тому, чтобы дать эти возможности, помочь людям получить те же самые возможности, которые были у них, чтобы развиться, чтобы построить бизнес, чтобы добиться чего-то большего. D'accord? Le leadership, le management, le corporatif, le marketing, la recherche, okay, tous les aspects corporate, c'est au plus haut niveau dans Jeunesse, comme il n'y a jamais eu dans aucune autre compagnie. Управление компанией, менеджмент, научный совет компании, логистика компании, управление, то есть все. Technologie, marketing. Технологии, маркетинг, логистика, то есть все стороны компании, которые ей необходимы, они здесь на самом высочайшем уровне. Regardez, ce que je vous dis, ce sont des faits, ce n'est pas du blablabla comme plein de compagnies peuvent le faire, ce sont des faits. Regardez, je vais vous dire, ça prend un peu de temps, les amis, mais on ne peut pas dire en 2 mots pourquoi Jeunesse est la meilleure compagnie. Смотрите, это все то, что я вам сейчас перечисляю, это факты, да, это не просто какая-то болтовня и факт, и что-то там с потолка кто-то сказал. Я вам сейчас просто могу даже и доказать некоторые вещи. Я, может, говорю много, да, говорю долго, отвечая на эту тему, но это все-таки, невозможно очень коротко ответить, почему компания Jeunesse лучше всех других. Jeunesse a reçu, je ne sais plus de 300 récompenses, awards dans le business, dans l'industrie de la vente directe mondiale, dans le monde de l'entrepreneuriat traditionnel, dans les meilleures compagnies des États-Unis. Vas-y. И компания Jeunesse получила на данный момент уже более 300 наград. 300 наград в различных областях. Это награды в области сетевого маркетинга, в области предпринимательства, бизнеса в целом. Это награды также касаются компаний, американских компаний. Les meilleures compagnies aux États-Unis. Лучших компаний в США. Маркетинг, продукты, маркетинг, продукт, технологии, научные разработки в разных сферах. Des awards qui ont un sens, qui ont une valeur, vraiment. Это награды, которые имеют смысл. Это награды, которые действительно ценятся, уважаемые награды. Je vais même vous dire mieux, comme a dit notre directeur général Russie et Senge, Vlad Hadj, il y a quelques jours en arrière. Я даже скажу вам больше, повторю слова нашего генерального директора в России Влада Хаджи, он сказал это несколько дней назад. Russie et Senge, генерального директора Jeunesse России СНГ. Il a dit, il y a des compagnies, il y a la plupart des compagnies dans notre industrie, ils reçoivent même pas de toute leur existence un seul de ces awards. Он сказал, большинство компаний сетевого маркетинга, вот в нашей индустрии, они за все годы своего существования не получают даже одной такой награды. Il y en a certaines qui en reçoivent une fois et autour de ça, ils en font une montagne qui parle pendant des années comme quoi, regardez comment on est une compagnie puissante en recevant une fois dans toute leur existence. А некоторые получают одну такого рода награду и потом говорят об этом без конца, раздувают, вот, посмотрите, мы самые лучшие в такой-то области, вот, выставляют это многие годы, потом опираются на эту награду одну единственную. Jeunesse aujourd'hui, tellement qu'il y en a, on ne donne même plus attention à ça, ça semble normal, mais c'est incroyable. У Jeunesse на данный момент столько наград, что уже даже об этом особо не упоминают, это кажется уже нормой, это кажется нормальным, но на самом деле это же невероятная вещь. Entre guillemets, c'est Jeunesse, c'est le Apple du network marketing, comme Apple a révolutionné son industrie, entre guillemets, pour comprendre ce que je veux dire. Можно сказать, что Jeunesse это то же самое, да, в кавычках, как Apple для смартфонов, для этой технической индустрии, да, точно так же для сетевой индустрии это Jeunesse. Dans le sens comment Apple a révolutionné son industrie, quoi. Jeunesse révolutionne notre industrie. Я говорю это в том смысле, насколько Apple совершил революцию в своей индустрии. Точно так же и Jeunesse совершает революцию в своей. Ok, le leadership. Лидерство. D'accord, le leadership à l'intérieur de la compagnie, le leadership, c'est-à-dire les gens, les partenaires, les distributeurs comme vous et moi, les leaders, les pros, les tops, qui savent comment réussir, comment former les autres, comment faire réussir les équipes, qui sont et qui viennent et qui rejoignent Jeunesse. Лидерский состав компании, огромный лидерский состав – это люди, которые работают, которые знают, чему научить других, как привести других людей к успеху, которые поднимают эту компанию, поднимают других людей. Это те люди, которые зарождаются в самой компании, лидеры, которые родились здесь, лидеры, которые приходят и присоединяются постоянно к Jeunesse. Это огромный лидерский состав.
Regardez, nous-mêmes, Eric, moi, notre équipe, pourquoi on n'est pas allé dans une autre compagnie? C'est Jeunesse qu'on a choisi, c'est pas pour rien, les amis. On sait ce qu'on fait. Посмотрите сами мы, да, вот я и Эрик. Почему мы не пошли? Мы же могли пойти в любую другую сетевую компанию, но мы не пошли, мы пришли в Jeunesse. Это не просто так, друзья. D'accord? La technologie, la logistique, Технологии, логистика, les événements. Je veux dire, je sais pas, события. je sais plus maintenant même il y a plus de 200 événements jeunesse par an dans le monde entier qui est organisé par la compagnie Jeunesse. Я уже не помню сколько, но каждый год проходит не менее 200 мероприятий компаний, событий компаний по всему миру, которые организует сама компания Jeunesse, корпоративных мероприятий. D'accord? Des petits, des moyens, des grands. Маленьких, средних, больших. Et on peut pas être partout. И невозможно быть повсюду. Mais toi, tu connais des gens, ou ton équipe connaît des gens dans tel ou tel pays, boum, tu peux les envoyer, ou ton équipe qui se développe ailleurs, ils peuvent aller et utiliser ces événements qu'il y a partout pour développer leur business et donc développer aussi ton business. Но ты знаешь людей где-то, да, и твои люди знают людей где-то, в других точках мира, в других городах, в других точках света, и там, где проходят события, мероприятия Jeunesse, они могут пойти, они могут участвовать, и ты можешь развивать свой бизнес таким образом. Un autre fait, c'est qu'en 8 ans, Jeunesse a créé plus de millionnaires qu'aucune autre compagnie en 70 ans de network marketing a créé en l'espace de 8 ans. Другой факт. За 8 лет существования компания Jeunesse создала столько долларовых миллионеров, сколько ни одна другая компания сетевого маркетинга никогда не делала за 8 лет. D'accord? Regardez, que vous compreniez bien ça aussi. Jeunesse, Посмотрите, чтобы вы также разобрались, поняли это. quelques mois en arrière, a atteint 5 milliards de dollars de ventes cumulatives depuis le début, on va dire en 8 ans. Посмотрите, Jeunesse буквально пару месяцев назад достигла уровня 5 миллиардов суммарных продаж за все время своего существования, то есть за 8 лет. Regardez. Смотрите. Pourquoi Jeunesse? Почему Jeunesse? 3 milliards 800 millions ont été faits les 3 миллиарда 800 миллионов. Dernières années, répète, ces 3 dernières années. 3 миллиарда 800 миллионов были сделаны за 3 последних года. Ça veut dire quoi, les amis? Это означает что, друзья? Ni vous ni moi, on est en retard. N'oubliez pas, moi, je suis là que depuis 1 an et demi. Hein. Ни вы, ни я, мы не опоздали. Не забывайте, мы здесь, вот я сам здесь только 1,5 года. D'accord? C'est-à-dire que plus de 75% de ces 5 milliards, Jeunesse les a fait les 3 dernières années. Et ça va continuer dans cette tendance-là. То есть более 75% от этих миллиардов Jeunesse сделали за 3 последних года. И это будет продолжаться также и дальше, да, в тех же тенденциях. D'accord? Ça veut dire qu'on arrive le moment idéal où on profite de la crédibilité d'une compagnie à milliards. Это означает, что мы приближаемся к идеальному моменту. Да? Мы приходим в тот самый момент, который надо в миллиардную компанию. Bon, on profite de la crédibilité de l'histoire des résultats d'une compagnie à milliards. Мы пользуемся авторитетом и убедительности истории компании на миллиарды. Les résultats d'une compagnie à milliards. И результатами компании на миллиарды. Mais en même temps, la compagnie, elle a que 8 ans. Но при всем при этом компании всего 8 лет. D'accord? Toutes les autres compagnies qui font 1 milliard ou plus, ils ont 20 ans, 30 ans, 50 ans, mes amis. Все другие компании, которые делают миллиард и больше, этим компаниям по 20, 30, по 50 лет, друзья. D'accord? Ok, leur futur, il est derrière. Их будущее, оно позади. Jeunesse, 8 ans, c'est-à-dire que tout est devant et en même temps, donc tout est à faire, la progression laisse la place à tout le monde et en même temps, c'est une compagnie à milliards. То есть у Jeunesse, да, им всего 8 лет, они дают возможности, которые, всем людям, которые еще впереди. У них весь прогресс и вся эволюция еще и дальше, она впереди. Ah, je vois qu'en même temps, je suis en train de répondre à une autre question qui était qui a été posée, qui était comment vous êtes arrivé à la décision de rejoindre et de devenir partenaire avec Jeunesse. Donc, je suis en train d'y répondre en même temps aussi à cette question.
Я вижу, что, говоря с вами, я одновременно отвечаю также и на другой вопрос, да, там задан вопрос такой, как вы пришли к этому решению, почему вы решили и пришли в эту компанию Jeunesse, да, и то есть, говоря с вами сейчас, я как раз отвечаю и на этот вопрос тоже. Maintenant, regardez, mes amis, encore quelques faits. D'abord, vous devez savoir aussi que tout ce que je vous explique là, en 25 ans de carrière, moi-même ou qui que ce soit, on n'a jamais vu ça, jamais vu une compagnie pareille, jamais vu toutes ces choses que je vous explique en 25 ans de carrière. Вы должны знать, во-первых, да, что все эти вещи, которые я вам сейчас рассказываю, которые вам всем объясняю тут, все это мы ни разу не видели никогда за 25 лет нашей карьеры в сетевом маркетинге, мы никогда такого не видели. D'accord? C'est normal parce qu'il n'y a jamais eu ça avant Jeunesse. Это нормально, потому что никогда раньше такого и не было до Jeunesse. D'accord? Et regardez ce que je vais vous dire. Да, посмотрите, что я хочу вам сказать. Toutes les compagnies à milliards et plus qui sont à milliards et plus, d'accord, ils reversent avec leur plan de marketing, parce que ça aussi c'est un point important de Jeunesse, avec leur plan marketing, ils reversent 30-35%, au maximum, parfois 40% du chiffre d'affaires en commission au réseau. Смотрите, все другие компании, да, которые делают там миллиарды выше, эти все компании, они переводят по плану маркетинга вознаграждение своим партнерам компании максимум 30-35%, но уже самый максимум 40% от товарооборота. D'accord? Jeunesse reverse 50% et maintenant avec le programme GPS qui en plus est un programme pour aider les nouveaux qui démarrent à gagner de l'argent beaucoup plus rapidement, Jeunesse reverse autour de 52-53% de son chiffre d'affaires en commission au réseau. Компания Jeunesse переводит своим партнерам вознаграждение более 50% с новой программой GPS, которая выпущена премиальной программой в компании. Это где-то уже становится 52-53% от товарооборота переводится в сеть. C'est énorme! Это огромные суммы. D'accord? Et le programme GPS qui a été rajouté, renseignez-vous sur ce que c'est, il est fait surtout pour les nouveaux qui démarrent, pour les aider dès les premiers mois à gagner beaucoup plus d'argent. И эта программа GPS, если вы новенькие, наведите справки, чтобы вам объяснили, она создана была в компании именно для того, чтобы помочь новеньким людям, которые приходят сюда сразу заработать деньги. Pour gagner beaucoup plus d'argent dès les premiers mois. Чтобы заработать гораздо больше денег, уже начиная в первые месяцы. D'accord? Donc, voilà, le plan marketing qui est bon pour un nouveau qui démarre ou pour un autre qui est pas un nouveau, qui n'est pas encore un grand leader, qui est au milieu, et pour les top leaders. Il est efficace dans tout genre de situation. Так вот, это план маркетинга, который эффективен для всех, да, для уже опытных сетевиков, которые сюда приходят, и для новичков, которые только-только начинают. Он окупается, и он эффективен для всех. D'accord? Maintenant, regardez. Теперь посмотрите. Quelques statistiques que je vous donne et que tout ça, ça répond à beaucoup de questions. Hein? Я некоторую статистику вам дам, это уже ответит на очень многие вопросы. Actuellement, quand la compagnie fait 1,3 milliard, 1,4 milliard de dollars annuels, на данный момент, когда компания делает 1,3-1,4 миллиарда долларов в год, d'accord, la compagnie reverse, en gros, hein, en moyenne sur l'année, je l'ai fait par jour, d'accord? Компания, она переводит в целом за год, да, в среднем. Vous l'avez calculé par jour? J'ai fait la moyenne par jour. Я посчитал в среднем, сколько получается в день. Ça fait autour de 2 millions de dollars par jour payés en commission aux distributeurs, aux gens comme vous et moi. Это около 2 миллионов долларов комиссионных в день, которые компания выплачивает своим партнерам, дистрибьюторам, таким как вы и я. Autour de 60 millions de dollars par mois reversés au réseau, à vous et moi. Это около 60 миллионов долларов в месяц, которые переводятся дистрибьюторам, таким как вы и я. C'est plus de 700 millions de dollars par an reversés. Это более 700 миллионов, переведенных комиссионными в год. L'industrie du cinéma, d'accord, ou d'autres industries à $1 milliard, ils ne nous reversent pas cet argent. N'oubliez pas ça. Hein.
киноиндустрия или другие, да, индустрии знаменитые, которые делают миллиарды долларов, они нам не переводят ничего, никаких денег, не забывайте об этом. Maintenant, regardez. Теперь посмотрите. Actuellement, les chiffres, la tendance de la dynamique de jeunesse actuellement, ça semble que cette année, jeunesse, ils vont atteindre les 2 milliards de dollars. Ça semble très probable. В данный момент, если мы посмотрим на динамику развития компании товарооборота в этом году, очень похоже на то, что компания достигнет уровня 2 миллиардов долларов. Vous devez savoir qu'au mois de mars, Jeunesse a battu son record du meilleur mois de toute son histoire depuis plus de 8 ans. Au mois de mars, mais non. Вы должны знать, что в марте, вот совсем недавно, в последний март, да, месяц, компания Jeunesse побила свой рекорд, абсолютный рекорд за все годы существования. Это был самый лучший месяц, самый лучший товарооборот для компании. Jeunesse continue d'avancer. Et si Jeunesse avance, c'est parce que nous, les distributeurs, on avance et on gagne plus. Jeunesse продолжает двигаться вперед. А она двигается вперед почему? Потому что мы, дистрибьюторы, партнеры компании, мы двигаемся вперед, мы идем вверх. Et nous, on gagne plus. И мы зарабатываем больше. Plus de chiffre d'affaires dans la compagnie, plus de commissions pour nous. En tous les cas, pour ceux qui travaillent le mieux. D'accord? Больше товарооборота в компании, больше комиссионных для нас. Во всяком случае, для тех, кто хорошо работает. D'accord? Donc, regardez. Значит, посмотрите. La tendance va vers les 2 milliards cette année. Тенденция идет к 2 миллиардам в этом году. Ça veut dire que quand Jeunesse va faire 2 milliards par an, Это означает, что когда компания Jeunesse сделает 2 миллиарда в год, en moyenne, ils vont payer 3 millions de dollars par jour de commission. в среднем они будут выплачивать 3 миллиона долларов комиссионных людям в день. Autour de 90 millions par mois. Около 90 миллионов долларов в месяц. Autour de 1 milliard par an. Около 1 миллиарда в год. Ça, c'est maintenant. Это сейчас. Cette compagnie, c'est pour ça qu'on est là aussi, qu'on vous en parle, mes amis, parce qu'on veut des gens ambitieux pour le faire. Это компания, да, вот поэтому мы об этом говорим вам сейчас, поэтому мы хотим этим заниматься, потому что мы амбициозные люди. Parce que c'est pour ça qu'on vous en parle, parce qu'on veut des gens ambitieux pour le faire, Irina. Мы вам сейчас говорим об этом, потому что мы хотим найти амбициозных людей, которые бы занимались этим. D'accord. Cette jeunesse a pour objectif, dans les 5 à 10 ans qui viennent, de devenir la compagnie number one, avec, c'est-à-dire dans le plus gros chiffre d'affaires, c'est-à-dire arriver à plus de 10 milliards de dollars par an. У Jeunesse поставлены цели, амбиции компании за ближайшие 5-10 лет превратиться в компанию в мире номер 1, которая будет делать 10 миллиардов долларов в год. D'accord. Ça veut dire quoi? Это означает что? Ça veut dire que dans les 5 à 10 ans qui viennent, это означает, что за ближайшие 5-10 лет nous serons dans un business, dans une compagnie, мы будем в таком бизнесе, в такой компании, dans laquelle nous développons, chacun de vous et moi, notre propre business, в котором и вы, и я, каждый из нас развивает свой собственный бизнес, dans une compagnie qui, quand il va atteindre les 10 milliards, va reverser par mois компании, которая, когда она достигнет 10 миллиардов, она будет переводить в месяц, en moyenne, hein, в среднем, autour de 14 millions de dollars, non, par jour, pardon, 14 millions de dollars par jour. Нет, извиняюсь, в день будет переводить около 14 миллионов долларов. 430 ou 440 millions de dollars par mois reversés dans le réseau. 430 или 440 миллионов долларов будет переводить в сеть в месяц. Et c'est-à-dire autour de 5 milliards par an reversés au réseau. И около 5 миллиардов за год будет переводиться в сеть. Pourquoi je vous dis ça encore une fois? C'est pas pour vous assommer avec des grands chiffres, mais c'est pour vous faire prendre conscience de la valeur de ce qui vous est présenté, proposé. Почему я вам об этом говорю сейчас? Опять-таки не для того, чтобы вас оглушать цифрами, а для того, чтобы вы осознали до конца ценность того, что вам предлагается здесь. D'accord? Tout le monde a envie d'améliorer les choses autour de lui, d'avoir des meilleures perspectives, de gagner plus, d'être libre, etc. Ben voilà, c'est le moment de regarder sérieusement la compagnie Jeunesse, parce que voilà ce qui s'y passe.
Все хотят изменять свою жизнь к лучшему, хотят зарабатывать больше, хотят больше свободы, хотят больше перспектив и так далее. Так вот, сейчас именно тот момент, когда нужно присмотреться внимательнее к компании Jeunesse и знать, что тут происходит. Voilà, parce que en rejoignant ce business, en te formant, en utilisant les outils, en devenant un pro au fil des mois et des années, voilà dans quoi tu es et voilà voilà pourquoi ici. Vas-y. Répétez de nouveau. En décidant de faire de Jeunesse ton business, même si tu démarres à part-time, comme moi je l'ai fait à une époque, Когда ты решишь, что Jeunesse это будет твой бизнес, даже если ты начнешь его на частичной занятости, на полставки, как я когда-то сделал в свое время, en rejoignant Jeunesse, tu vas développer des compétences, tu vas apprendre à utiliser des outils, tu vas augmenter ta valeur dans un business où il y a des perspectives sans limite. присоединившись к Jeunesse, ты будешь развивать свои способности, свои навыки, свою компетентность и получать это, другие перспективы, другое будущее для себя. И все это в бизнесе, в котором нет границ. D'accord. En montrant tout ça, c'est pour vous faire comprendre que vous avez réellement ici l'opportunité que vous recherchez pour créer la prospérité pour vous et votre famille dans les années qui viennent. Я показываю все это, что есть здесь. Это для того, чтобы вы осознали, что здесь для вас действительно есть все возможности, чтобы создать богатство и изобилие для вас и для вашей семьи на ближайшие годы. Alors, j'enchaîne avec une autre question. Je sais que là, ça a répondu à beaucoup de questions. C'était peut-être un peu long, mais ça a beaucoup d'importance et ça répond à beaucoup de questions, mais j'enchaîne avec une autre question. Я перейду сейчас к другому вопросу. Я знаю, что я немножко долго говорил, да, но то, что я вам сейчас сказал, я уверен, что это ответило на очень многие вопросы также. Но я сейчас все-таки возьму другой вопрос. Serge, nous avons un invité, etc. Et voilà les questions. Si on n'a pas d'argent, quoi faire? Серж, у нас есть тут гость, и вот такой у него вопрос. Если нет денег, что тогда делать? Ensuite, c'est beaucoup maintenant proposent des produits d'Ichev, ça veut dire quoi? Bon marché, c'est ça? Moins cher. D'Ichev, comment faire, où trouver des clients riches? Многие компании сейчас предлагают продукты дешевле. Как тогда быть, где найти богатых клиентов? Ok. Où trouver l'argent? Ben déjà, ça veut dire que si vous n'avez pas d'argent aujourd'hui, ça veut dire que vous avez besoin de faire quelque chose de différent. Sinon, il n'y a aucune raison pour que ça change dans les 1, 2, 3, 4, 5, 10 ans qui viennent. Во-первых, где найти деньги, да, вопрос. Во-первых, если у вас на сегодняшний момент нет денег, то действительно это означает то, что вам нужно что-то срочно менять. Потому что иначе, если вы ничего не измените, то оно и не будет меняться, да, это будет то же самое, у вас по-прежнему не будет денег и через год, через 2, через 3 и так далее. Ничего не изменится. C'est pas péjoratif, c'est pas agressif ce que je dis, hein, mais c'est la réalité, messieurs, dames. То, что я говорю сейчас, это не с пренебрежением кому-то, не с презрением, но просто это факты, да, дамы и господа, то, что я сейчас говорю. Si vous ne voulez pas vous retrouver dans 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans, toujours avec la même situation, ou à quelques centaines d'euros ou 1 millier d'euros, par exemple, pour démarrer, si vous ne les avez pas, et c'est beaucoup d'argent, si vous ne voulez pas vous retrouver comme ça dans 5 ou 10 ans, il faut faire quelque chose de différent maintenant. Если вы не хотите, чтобы через несколько лет, через 2, 3, через 5 лет или через 10 лет вы опять очутились в той ситуации, когда пара сотен евро или 1000 евро, как в данном вот случае, да, чтобы подписаться в компанию, это для вас большие деньги, и вы не можете себе этого позволить, то тогда вам надо реагировать уже сейчас. C'est-à-dire qu'il faut maintenant commencer à faire des choses différentes, prendre des décisions différentes et à penser différemment. Это означает, что сейчас вам уже нужно делать какие-то другие шаги, принимать другие решения и думать по-другому. Et vous savez, c'est un principe, un réel principe, ce que je vais partager avec vous. И вы знаете, это принцип, это настоящий реальный принцип, которым я хочу поделиться с вами. Tout le monde veut que les choses changent en mieux autour de lui. Все хотят, чтобы ситуация менялась к лучшему вокруг него. Sa santé, Его здоровье, son poids, его вес, son look,
как он его выглядит, внешность, d'accord? Ses relations avec les gens qu'il aime, ses amis, sa famille, его отношения ses enfants, sa femme, son mari, bon, peu importe. с людьми, которые его окружают, с людьми, которых он любит, да, с его друзьями, родней, женой, мужем, детьми, неважно. Ses finances, Его финансы, d'accord? Ses moyens financiers, sa liberté financière, etc., d'accord? финансовые возможности, финансовая независимость и так далее. D'accord? Mais beaucoup de gens, Но много людей ok, mettent la responsabilité sur ces choses-là, c'est-à-dire que c'est ça qui doit changer. перекладывают ответственность на эти все вещи. То есть они говорят, вот это должно меняться. Ou c'est l'économie, le gouvernement, mon voisin, le machin, le ci, le là, c'est la responsabilité d'autres choses ou d'autres personnes pour que ça change. Или это экономика страны, или это кто-то еще, или это там виноват президент, виноват мой сосед, или еще кто-то. Ну, перекладывают ответственность на что-то другое. D'accord? Ça ne marche pas comme ça. Оно совсем не так устроено. Si vous voulez passer de la catégorie de gens, de gens moyens, moyens ou pauvres à la catégorie de gens à succès riches ou avec le potentiel de devenir un succès et riche, Если вы хотите перейти из категории бедных людей в категорию людей успешных non, и catégorie d'une ou moyen, d'accord, Irina, в категорию среднего уровня, okay, et passer dans la catégorie de gens à succès riches ou en tous les cas qui ont les possibilités de devenir des succès et riches, и перейти в категорию людей успешных и богатых, или во всяком случае, которые сейчас идут к тому, чтобы стать, у них есть перспективы, чтобы стать свободными и богатыми, успешными и богатыми. Il faut chercher à développer ses compétences, augmenter sa valeur dans un domaine où il y a du potentiel, où il n'y a pas de limite. Надо стремиться к тому, чтобы развивать свои способности, навыки, свой потенциал в той области, в которой нет границ. D'accord? Et ça veut dire qu'il faut faire évoluer sa façon de penser pour passer d'une mode de pensée employé à un mode de pensée entrepreneur. И это значит так, что нужно развивать свое мышление для того, чтобы перейти от образа мыслей, от мышления наемного работника к образу мыслей, мышлению предпринимателя. D'accord? Quand on veut démarrer un business, il y a toujours un investissement à faire. Et dans le traditionnel, l'investissement, il est toujours lourd, voire très lourd. Когда мы хотим строить бизнес, открывать бизнес, всегда нужно делать какие-то инвестиции. И в традиционном бизнесе это всегда очень крупные, тяжелые, большие инвестиции. D'accord? Donc, dans le traditionnel, c'est soit des investissements importants, soit super gros. Tout dépend du business, d'accord? Так вот, в традиционном бизнесе это или очень крупные, очень большие инвестиции, или вообще очень-очень-очень большие. Все зависит от размахов, от размеров бизнеса. Le network marketing démarrer avec jeunesse, c'est faire un pas pour devenir un entrepreneur. Сетевой маркетинг, бизнес, который вы начинаете в сети. Démarrer avec jeunesse, c'est faire le pas pour apprendre à devenir un entrepreneur. Подписаться, прийти в Jeunesse – это сделать шаг к тому, чтобы стать предпринимателем. Apprendre à devenir entrepreneur. Чтобы учиться становиться предпринимателем. D'accord? Mais alors, c'est la meilleure voie pour devenir entrepreneur. Pour plein de raisons que j'ai déjà d'ailleurs partagées un peu. Hein. Но это самый лучший способ для того, чтобы стать предпринимателем по куче причин, о которых я, кстати, уже говорил. Mais c'est quand même, ok, devenir entrepreneur. Si tu veux devenir entrepreneur sans investir rien du tout, ok, tu restes avec ta mentalité d'employé et désolé, tu vas rester avec tes finances d'employé. Répétez, s'il vous plaît. Dina, concentre-toi, je ne vais pas répéter 50 fois. Donc, je ne sais plus ce que tu as traduit, ce que tu n'as pas traduit. C'est lourd, hein? Si tu veux devenir entrepreneur, tu veux gagner plus d'argent, mais tu veux le faire en gardant la mentalité d'employé, c'est-à-dire sans rien investir, tu sais ce qui va se passer? Ben, tu vas rester avec tes gains, tes salaires et tes gains et tes finances d'employé. Если ты хочешь стать предпринимателем и получить такие возможности будущего, как вот предприниматели, но при этом сохранять свой образ мыслей, свое мышление наемного работника, это не получится. У тебя будут по-прежнему и жизнь, и заработки такие, как у наемного работника. Ok, j'étais comme ça, moi, avant aussi, donc je sais de quoi je parle, je sais l'évolution qui s'est passée en moi grâce à ce métier. Я раньше тоже был таким, я знаю, какая эволюция произошла во мне благодаря этой профессии.
D'accord? Alors oui, il y a des produits moins chers, hein, je veux dire, qu'est-ce que tu regardes, le prix ou la qualité et les résultats que vont te permettre d'avoir tel produit ou tel business? Ну да, есть продукции подешевле, но на что ты смотришь, да? Какую жизнь, какие перспективы, какие результаты и заработки позволят тебе заработать тот или иной бизнес, тот или иной продукт. Ok, quand tu achètes quelque chose, tu achètes un prix ou tu achètes un contenu, une qualité, un résultat, un Когда effet? ты, когда ты покупаешь что-то, ты покупаешь только определенную цену, или ты покупаешь действие, ты покупаешь эффект, покупаешь результат. Ok, l'iPhone, iPhone. celui-là c'est le 10, c'est le dernier. Здесь это 10-й, последний. Est-ce que vous pensez qu'il n'y a que moi qui peux m'acheter des iPhones et qu'il y a des millions, des dizaines, des centaines de millions d'iPhones qui se vendent dans le monde? C'est un des téléphones les plus chers. Pourquoi? Il n'y a que les riches qui l'achètent? Non! Tout le monde se démerde à l'acheter parce qu'ils veulent un iPhone. Вот посмотрите iPhone, да? Вы что думаете, только у меня он есть? Да? С его ценой? Нет, это миллионы людей по всему миру, несмотря на его высокую стоимость. Sotne milioni ljudi kad pakupaju iPhone. Сотни миллионов людей по всему миру, которые покупают iPhone, выкручиваются, находят возможности, да, вкладываются и тратят эту сумму, даже не богатых людей. Почему? Потому что они хотят именно iPhone. Mais pourquoi ça marche? Parce que l'iPhone, même si c'est un produit, un téléphone cher, c'est quand même des sommes que n'importe quelle personne qui a au moins une petite motivation, il va se démerder à un moment donné à avoir l'argent et à l'acheter. Но почему? Потому что, несмотря на высокую стоимость, да, что это дорогой телефон iPhone, это все-таки не такая заоблачная сумма. Это остается в лимите тех сумм, которые каждый человек, если он постарается, если он выкрутится, да, поищет, постарается, то он сможет эту сумму найти. Ok, tu vois plein de gens ou des jeunes ou des gens, ok, tu sais quoi, tu comprends bien qu'ils n'ont pas beaucoup de copecs dans la poche, mais ils se sont démerdés à un moment donné à acheter un iPhone, d'accord? Alors que, voilà. Мы видим кучу людей, да, которые далеко не богатые, у которых порой нет... Des jeunes, des moins jeunes. Молодые эти люди, и не такие молодые, порой у них нет вообще ни гроша в кармане. А смотришь, они с айфоном ходят. В какой-то момент они выкрутились, да, и как-то купили себе айфон. D'accord? Donc, avec jeunesse, les produits ne sont pas des produits chers, sont des produits qui ne sont pas des produits bon marché, parce que tu ne peux pas vendre de la qualité et de l'efficacité et à un prix bon marché, à un prix copec, quoi. Так вот, с продукцией Jeunesse это то же самое, да, то есть это другого уровня продукт, потому что не надо рассчитывать, что ты хочешь купить эффектный, да, результативный продукт высокого качества и при этом заплатить всего лишь копейки. Donc, les produits jeunesse, ils se situent à un niveau qui est un niveau, c'est du luxe, c'est des produits de haute qualité abordables. Так вот, продукция Jeunesse, можно сказать, это стоит в категории продукции доступной, высокого качества. Et en plus, c'est le business qu'il faut regarder. Parce que moi, personnellement, je ne suis pas en train de chercher à faire des clients. Moi, je ne vends pas le produit ou simplement des résultats d'un produit à quelqu'un. И потом нужно стремиться все-таки развивать бизнес, именно направленность на бизнес, а не просто на продукт. Да? Я не стремлюсь найти кого-то, да, кто у меня просто купит продукт. D'accord? Autour de moi, même sans chercher des clients, j'ai des gens qui veulent les produits, qui veulent mes produits. Sans chercher Даже если я не ищу каких-то клиентов, постоянно вокруг меня находятся люди, которые хотят продукт, хотят купить продукт. C'est que moi, je suis mon propre client. Moi, je consomme tous les produits jeunesse tous les jours et ma famille, c'est pareil. Donc, tous les mois, on a besoin de plein de produits, rien que pour nous. Так вот, то, что я хочу сказать, да, я сами, моя семья, мы являемся потребителями Jeunesse, да, даже никуда не продавая, не делая так, что продукт будет уходить в другое место, мы сами каждый месяц потребляем продукт Jeunesse в нашей семье. Quand tu vends le business, c'est-à-dire la vision et l'opportunité, когда ты продаешь бизнес, то есть видение и возможности, tu peux la faire à travers les produits en montrant que les produits sont extraordinaires et donc le business et faire un business avec ce type de produit et ce business model, ok, c'est puissant. Ты можешь заниматься бизнесом, да, и продавая продукт также, и используя... Non, Irina. Tu peux faire comprendre, là, tu peux donner la vision du business, de l'opportunité à travers les produits. Ты можешь давать людям видение бизнеса и возможностей здесь через продукт. En montrant comment les produits sont fantastiques, sont du haut niveau et donc avec le business model qui est rattaché.
показывая, насколько тут фантастический и насколько тут действенный продукт. И значит, учитывая модель бизнеса, которая привязана к этому, Ok, regarde quelle perspective tu peux faire avec, et en même temps, la personne, elle va utiliser les bienfaits des produits, à pouvoir en vendre si elle veut, mais elle va développer son réseau. можно сказать человеку, смотри, какие перспективы тебе тут даются. И тогда человек, он будет заинтересован продуктом, использовать продукт, но при этом он будет развивать сеть. D'accord? Parce que il est où le pouvoir financier de succès du network marketing qui est rendu accessible à n'importe qui d'entre nous? Потому что в чем сила всего сетевого маркетинга, да, который делает доступным такие возможности для всех нас? C'est le fait de pouvoir construire ton propre réseau commercial. Это тот факт, что она дает возможность тебе строить твою собственную торговую сеть. Ok, aujourd'hui, cette phrase, elle est bien connue. Les pauvres, ils cherchent un travail. Les pauvres ou les moyens cherchent un travail. Les gens riches, ils cherchent à faire des réseaux. Сегодня эта фраза стала достаточно известной. Бедные или средние люди ищут работы. Богатые люди ищут, как построить сеть. D'accord? Parce que quand tu construis ton propre réseau commercial avec un brand à milliards de dollars et tous les outils, la formation et le support pour ça, comme avec Jeunesse, Потому что когда ты стремишься создать свою сеть и при этом с брендом на миллиарды долларов, таким как Jeunesse, с такой технической поддержкой, которая существует, avec les produits, la formation, le marketing, le support des équipes, tout. с продуктом, с обучением, с маркетингом, с командами, со всем тем, что здесь имеется, En plus, ensuite, tu n'as qu'à travailler, à utiliser ça, à développer tes compétences et à travailler. потом тебе надо просто работать и использовать это, использовать свою компетентность и Développer tes работать, compétences. Développer. развивать свою компетентность и работать. Et quand tu développes ton réseau commercial, il n'y a pas de limite. Et c'est ça que vous devez comprendre. И когда вы развиваете свою коммерческую сеть, тогда у тебя нет границ. Это вы должны понять. Pas de limite dans le nombre de partenaires dans le monde. Нет границ в количестве партнеров по всему миру. Pas de limite dans le nombre de clients autour de ton réseau de partenaires. Нет границ в количестве клиентов через твою партнерскую сеть. Pas de limite dans le chiffre d'affaires. Нет границ в товарообороте. Pas de limite dans les pays. Ok, déjà, il y a déjà 150 pays. Нет границ в количестве стран. Сейчас уже есть 150 стран. Dès demain, tu peux avoir du business dans 150 pays, si tu connais des gens ou si tes gens connaissent des gens. Прямо на завтра у тебя может быть бизнес в 150 странах, если ты там знаешь людей или твои люди знают людей. D'accord? Et donc, pas de limite dans tes gains. Ça brise toutes les limites, développer un réseau. Il faut le faire. И значит, нет никаких границ, ограничений в заработках, потому что построение сети просто разрушает все эти границы. Надо просто это делать. D'accord? Donc, quand tu comprends ça, tu comprends Так que вот. quelques centaines d'euros ou 1 millier d'euros pour prendre un ambassadeur pack et lancer ton business par rapport à la valeur de ce que tu reçois et de l'opportunité qui s'ouvre à toi, c'est rien. Так вот, когда ты осознаешь все это, то тогда ты понимаешь, что пару сотен долларов или $1000 для того, чтобы получить все это и иметь возможность развивать свой бизнес со всем этим. Pour prendre ton pack de démarrage ou ton ambassadeur et ouvrir à toi cette opportunité. Для того, чтобы взять свой стартовый пак или взять свой пак-амбассадор и открыть для себя все эти шансы, все эти возможности, le prix que tu payes, цена, которую ты платишь, le prix que j'ai payé moi, цена, которую я заплатил, le prix que tu payes, ok, il est comme ça par rapport à la valeur de ce qu'on reçoit comme opportunité en pouvoir être partenaire avec Jeunesse. Цена, которую платишь, она вот такая маленькая по сравнению с теми возможностями, шансами, которые даются тебе в Jeunesse. Ok, moi quand j'ai démarré, mon sponsor à l'époque, 25 ans en arrière, ok, pareil, il y avait un pack à tour de $1000. Et je lui ai dit, j'ai pas d'argent. Je suis même en minus à ma banque, j'ai pas d'argent. Когда я подписывался, в свое время приходил, да, 25 лет назад, мой спонсор в то время, который меня подписывал, там был пак тоже за $1000, и я ему сказала, у меня нет денег. Я и так уже в минусе в банке, у меня нет денег. Ok, et il m'a dit, Он мне сказал, ok, soit tu démarres pas parce que tu n'as pas d'argent, либо ты не подписываешься, потому что у тебя нет денег, et il n'y a rien qui va changer pour toi. и ничего не изменится для тебя. Tu vas continuer à être prof de judo. И ты продолжишь дальше быть тренером по дзюдо. Et moi, je peux pas t'aider dans ce cas-là.
И я в таком случае не могу тебе ничем помочь. ou c'est parce que tu n'as pas d'argent et que tu veux que ça change et tu vas faire quelque chose qui permette de changer ça et tu prends ton pack à 1000 $ et là, je peux t'aider. Или же ты принимаешь решение, что ты будешь что-то менять, ты берешь этот пак за $1000, и тогда я смогу тебе помочь. D'accord? Voilà. Et voilà, je vous la fais courte, hein, mais ça m'a un peu secoué. Mais le lendemain, ok, je l'ai rappelé, je dis ok. Je le И это prends. меня, я вам тут вкратце эту историю рассказываю, да, но меня это встряхнуло, да, я подумала, на следующий день ему перезвонила, сказал, я беру, я включаюсь. D'accord? Donc, les amis, cette idée, les gens, ils n'ont pas d'argent. Ok, je vais finir sur ce thème-là, mais c'est un thème important. L'argent, c'est toujours ce qui touche les gens, qui les bloque ou qui les excite, ou qui les Так вот, débloque, ou qui les я, débloque, ou qui les bloque. я закончу, говоря об этом, да, но тема денег – это такая важная тема, потому что это всегда, это деньги, это та тема, которая или блокирует, или разблокирует людей. D'accord? Et justement, tu sais quoi, si tu veux faire beaucoup d'argent et aider d'autres à faire de l'argent, à un moment donné, tu dois te débloquer quand tu parles d'argent. Именно, если ты хочешь сам однажды заработать много денег и помочь другим людям заработать деньги, ты должен разблокировать себя в отношении этой темы денег. Et de respecter un des principes fondamentaux du succès et de l'argent, c'est-à-dire que quand tu vends, entre guillemets, quelque chose à quelqu'un, tu dois être sûr que ce qu'il reçoit, ça a plus de valeur que le prix qu'il a payé. И нужно соблюдать основной принцип, который существует в отношении денег. Это когда ты продаешь что-то кому-то, надо, чтобы та ценность, которую он приобретает с этим, была выше той стоимости, которую он за это заплатил. Ce qu'il reçoit, c'est ça que tu as dit? Ouais. Oui. Ok, voilà. Et pourquoi moi, j'ai pas de problème pour parler d'argent? Parce que quand quelqu'un achète un produit jeunesse ou quand quelqu'un démarre dans le business jeunesse, moi, je sais que ce qui s'ouvre à lui, ça a 1 million de fois plus de valeur que le prix qu'il paye. Почему у меня нет никогда никаких проблем с тем, чтобы говорить здесь о деньгах, да, покупке и так далее? Почему? Потому что я знаю, что когда человек покупает свой пак, когда он приходит сюда, в этот бизнес-жонес, те возможности, которые перед ним открываются, те шансы, которые ему даются, они во много раз больше, чем та цена, которую он платит. Même un produit, même quand il y a un client, quelqu'un qui achète un Даже produit, продукт. je sais que ce qu'il va recevoir comme bienfait, mais ça n'a même pas de valeur comparable au prix qu'il paye. Даже продукт просто, когда приходит человек ради продукта, какой-то клиент, который покупает здесь продукт, я знаю, что та цена, которую он заплатил, это ничто по сравнению с тем, что он получит. Этот продукт бесценен по своему действию, по своим результатам. Maintenant, regardez ce qui se passe avec jeunesse. Et ça répond à plein de questions. Et à la question actuelle, l'argent, pas d'argent, blablabla. Et en même temps, pourquoi jeunesse? Ok, vous êtes ce que je vais dire maintenant. Вот теперь то, что я скажу, посмотрите, это ответит на целую кучу вопросов. И в отношении того, что нет денег, и в отношении того, почему именно нужно выбирать jeunesse, чем он отличается и так далее. Jeunesse, ce qui est fantastique, c'est que jeunesse, ça fonctionne dans tous les types de pays. Что замечательно, это то, что jeunesse хорошо функционирует в абсолютно разных, да, разного типа странах. D'accord? Jeunesse, ça a de la croissance et de la dynamique en Chine. У jeunesse идет рост и динамика в Китае. Jeunesse a de la dynamique aux États-Unis. У jeunesse идет динамика в США. Jeunesse a de la dynamique en Europe. En Europe, Allemagne, Italie, par exemple. У jeunesse идет динамика развития в Европе. Например, Германия, Италия. C'est-à-dire les pays qu'on considère comme très développés, riches, où les gens ont un pouvoir d'achat, des salaires plus élevés, etc. То есть это страны, которые хорошо развитые, богатые страны, с самым высоким уровнем жизни, зарплатами и так далее. D'accord? Et en Europe, les plus gros groupes, ok, ils sont en Italie, Allemagne. В Европе самые большие группы, к примеру, у нас это Италия, Германия. Mais en même temps, но одновременно. Jeunesse, c'est énorme en Chine, jeunesse, c'est énorme en Asie, style Malaisie, style Indonésie, Malaisie ou au Brésil. Jeunesse идет огромное развитие, огромные сети развиваются в Китае, и в то же время, допустим, в Малайзии, в Таиланде. Ok, le salaire moyen en Thaïlande, c'est $70 par mois, un truc comme ça. Sредняя зарплата в Таиланде это где-то $70, что-то в этом роде, в месяц. Le Brésil actuellement, rien que le Brésil, ils font autour de $20 millions par mois de chiffre d'affaires ou plus même. Бразилия в Jeunesse на данный момент, Бразилия, одна только Бразилия в Jeunesse делает около $20 миллионов, если не больше в месяц.
D'accord? Le salaire moyen au Brésil, c'est la même chose qu'en Russie ou dans les pays SNG, plus minus. А средняя бразильская зарплата, да, у людей там в Бразилии, это приблизительно как в России, плюс-минус. SNG, d'accord? В СНГ. Et donc, on s'en fout. Pays, riches, pauvres, les gens, ils ont de l'argent, ils n'ont pas d'argent. OK, l'opportunité, elle est fantastique. Les gens, ils veulent changer leur vie. Il y a les produits et le business. И значит, наплевать, деньги, не деньги. Люди хотят менять свою жизнь. Да, есть продукты, есть бизнес. OK, je ne veux pas non plus que notre conférence, elle dure longtemps. Et j'ai touché, à travers mes quelques réponses, j'ai touché beaucoup de choses. Donc, je vais peut-être sélectionner une ou deux encore questions. Et comme ça, on va finir et je vais vous libérer. Я не хочу также, чтобы наша конференция затягивалась и длилась очень-очень долго. Да, я, конечно, отвечаю здесь, ответил на очень многие разные вопросы, затронул очень разные сферы, грани. Но я сейчас еще возьму из чата 1-2 вопроса, отвечу на них, и на этом мы будем завершать. Comment trouver le temps pour faire le business? Как найти время, чтобы заниматься бизнесом? Déjà, vous devez savoir que les questions, objections qui reviennent toujours, c'est l'argent, on en a parlé. Во-первых, вы должны знать, что все вопросы, возражения, которые чаще всего возникают, это какие? Это деньги, мы об этом уже говорили. Normal. Нормально. C'est un thème très sensible et notre rôle, c'est de débloquer les gens avec ça pour qu'ils puissent devenir des gens capables de gagner beaucoup d'argent. Это очень чувствительная тема, да, и наша задача – это разблокировать людей в этом плане, чтобы они могли говорить о деньгах. Qu'ils puissent devenir capables de gagner de l'argent et beaucoup d'argent. Чтобы они стали способными людьми, которые способны зарабатывать деньги и большие деньги. Moi, il y a 25 ans en arrière, je n'arrivais pas à parler d'argent. Я 25 лет назад не был способен говорить о деньгах. Quand j'avais des invités, ils me disaient j'ai pas d'argent, j'ai pas le temps, c'est pas pour moi, blablabla. Ok, moi je savais pas. Ok, j'étais d'accord avec tout. C'est pour ça que je démarrais personne, j'avais pas d'équipe. Когда у меня были приглашенные, они говорили, это дорого, у меня нет денег. 25 лет назад, да, когда у меня были приглашенные, они мне говорили, у меня нет денег, это дорого, там, и так далее. Il disait, Irina, j'ai pas d'argent, j'ai pas le temps, c'est pas pour moi, tatati, tatata. Они мне говорили, у меня нет денег, у меня нет времени, это дело не для меня, и так далее, и так далее. Et moi, j'osais pas répondre quelque chose. Je savais pas quoi répondre d'ailleurs, et j'osais pas. Donc, résultat zéro. Je démarrais pratiquement personne. Я не решался ответить, да, я не знал, что ответить, я не решался ответить, и значит, я всех понимала, и значит, так хорошо понимал, что результаты у меня были 0. Et à un moment donné, j'ai appris, j'ai compris. Ça fait partie du jeu, c'est normal. Я научился, я понял, что это часть дела, часть игры, что это нормально. Si vous voulez, vous savez, il y a vouloir plus d'argent et valoir plus. И вы знаете, что есть хотеть больше денег и стоить больше денег. Et beaucoup de gens, ils veulent plus, mais ne comprennent pas qu'ils doivent travailler, trouver où ils peuvent augmenter leur valeur et valoir plus. Многие люди, они хотят больше денег, но они не понимают, да, что они должны работать и развиваться таким образом, чтобы быть достойным, чтобы заслуживать, да, стоить больше денег. Ils doivent trouver le moyen, le domaine, le business, le moyen d'augmenter leur valeur. Et donc là, ils vont recevoir plus automatiquement, tôt ou tard. Они должны найти такую область, найти такую сферу, бизнес там, где действительно они смогут повысить свою ценность. И тогда они будут стоить большего. Regardez, pourquoi un champion de golf? Смотрите, почему чемпион гольфа? D'accord, un champion pro de golf. Профессионал, чемпион по гольфу. D'accord, il va gagner des millions. Он будет зарабатывать миллионы. Et pourquoi un champion de judo? А почему чемпион дзюдо? Non. Нет. Oui, mais les judokas, ok, eux, ils sont passionnés, c'est plutôt la passion du sport, c'est pas important. Да, но дзюдоисты, это все делается из страсти к своему делу, это страсть к этому виду спорта и так далее. Moi, je peux vous dire, en tant que judoka, quand on fait du judo de manière professionnelle, si en plus on peut faire des millions en faisant notre passion, eh ben, il n'y a aucun judoka qui serait contre ça. Hein. Я вам скажу, как профессиональный дзюдоист, который был в свое время профессиональным дзюдоистом, да, если у тебя большая страсть к дзюдо, и при этом ты еще можешь неплохие деньги зарабатывать, ни один дзюдоист от этого не откажется. Mais c'est pas comme ça. Но это не так. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il faut trouver le moyen dans quoi mettre votre temps
vos Это efforts, означает, votre apprentissage de le faire dans quelque part ou quand vous allez vous améliorer, là, il y a les possibilités, il y a des perspectives, il y a des finances qui n'ont pas de limite. Это значит то, что нужно найти такую сферу, в которой есть перспективы, в которой, если вы будете развиваться, вы будете расти, там у вас действительно будут эти возможности, которые без границ. И тогда у вас действительно будут заработки также, которые без границ. Donc, quand j'ai appris à savoir répondre aux questions-objections qu'on a tous, et ça aide les gens, ça m'aide à construire le business, mais ça aide les gens à qui je réponds ça, à qui tu vas répondre ça. Так вот, когда я научился отвечать на подобные вопросы и возражения, это помогает нам говорить с людьми, но это помогает также тем людям, которым мы даем эти ответы. Parce que moi, si on ne m'avait pas répondu comme ça pour me dire, OK, tu sais quoi, ben, si tu n'achètes pas ton pack, il n'y a rien qui va changer. Tu ne démarres pas le business, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure. S'il n'y a pas quelqu'un qui me répondait comme ça, il y a des trucs que je n'aurais pas compris encore dans ma vie. Je serais encore un prof de judo avec $500 par mois. Потому что в свое время, если бы кто-то мне не ответил, да, что если ты сейчас не купишь этот пак за $1000, ничего не изменится в твоей жизни, да, то не было бы этого изменения, действительно бы, и моя жизнь не изменилась, и все было бы так, как раньше, да, и сейчас бы я не был тем, кем являюсь сегодня, я бы еще и сейчас зарабатывал по $500. Donc, le temps, l'argent, les pyramides, okay, c'est tous les trucs qui reviennent toujours. Значит, вот эти вот все замечания, типа деньги, время, пирамиды там и так далее, это всегда то, что возвращается постоянно, люди говорят. Je ne vais pas développer les pyramides, mais les pyramides, c'est illégal, ce n'est pas, un business model de distribution, d'accord? И я не буду сейчас углубляться в тему пирамид, да, но просто всем известно, что пирамида это нелегально, это не имеет никакого отношения к реальной дистрибьюции. Ça fait pas partie des business models, des plus grands business models de distribution dont fait partie le network marketing et la vente directe. Это не входит, да, в ту область крупной дистрибьюции, в которую входит также сетевой маркетинг, да, это не имеет отношения к этой области. C'est pas légal, c'est des jeux d'argent et c'est pas un métier, tu construis rien. Bon. Это нелегально, это игра на деньги, это азартная игра, это не профессия, ты ничего не продаешь и так далее, и так далее. D'accord? Vous comprenez que regardez, c'est pas une opinion politique d'apprécier ou pas apprécier, c'est un fait que je vais dire, d'accord? И послушайте внимательно, это не какое-то политическое мнение, да, что там любить, не любить чего-то, да, но я просто дам факт. Le président actuel des États-Unis, c'est-à-dire la première puissance mondiale économique, la première puissance économique mondiale. Теперешний президент США, то есть той страны, которая является самой весомой силой на данный момент экономической и политической в мире. D'accord. Donald Trump. Дональд Трамп. Avant d'être président, quand il faisait de business il y a quelques années en arrière, il était même propriétaire d'une compagnie de network marketing. Когда он еще не был президентом, когда он строил свой бизнес, несколько лет назад он сам был владельцем одной сетевой компании. D'accord? Ouais, il a fait même des discours et des trainings dans cette compagnie pour les distributeurs. Да, он был в этой компании, он проводил также тренинги, речи, да, для дистрибьюторов этой компании. Ok, voilà à quel niveau est aujourd'hui notre métier. Donc, pyramide. Вот на каком уровне на сегодняшний день наша профессия. Так что тут о пирамидах речи не идет. L'argent et le temps. Деньги и время. Le temps, mes amis, c'est ce qui a la plus grande valeur dans notre vie, c'est le temps. Qu'est-ce qu'on en fait? Друзья мои, время – это то, что ценится превыше всего в нашей жизни. Что мы делаем с нашим временем? Les amis, les pauvres, les moyens ou les millionnaires, ils ont 24 heures par jour, comme vous et moi. У бедных людей, у средних людей или очень богатых, у миллионеров, у них такое же количество времени. 24 часа в сутках, так же, как у вас, так же, как и у меня. Ça veut dire qu'il y a des gens qui ont compris quelque chose que d'autres n'ont pas compris, comment utiliser ce temps pour le faire fructifier et vivre mieux. Это означает, что есть такие люди, которые поняли что-то, чего не поняли другое. Как правильно использовать это время для того, чтобы оно приносило свои плоды? D'accord? Donc, votre temps, c'est à vous de savoir où vous le mettez. Est-ce que si vous continuez à mettre 100% de votre temps dans le travail que vous faites actuellement, vas-y.
И так, значит, это от вас зависит, куда вы решаете вкладывать свое время. Если вы будете вкладывать 100% своего времени в ту работу, на которой вы заняты Si сейчас, vous continuez à mettre 100% de votre temps actif dans le travail que vous faites aujourd'hui, Irina, если вы продолжите вкладывать 100% своего времени в ту работу, активную работу, которой вы заняты сейчас, est-ce que dans les 1 an, 2 ans, 3 ans qui viennent, tu peux multiplier ton salaire par 2, 5, 10, 20, 100? значит ли это, что через год, через 2, через 3 года, через 5 лет ты сможешь приумножить свою зарплату в 2 раза, в 3 раза, в 10 раз, в 100 раз? Est-ce que si tu continues à faire ce que tu fais dans ton travail, est-ce que tu peux te dire un jour, tu sais quoi, je vais travailler fort pendant 2, 3, 4, 5 ans et ensuite j'ai la possibilité de gagner en un mois Если ты продолжишь и дальше работать на своей работе, которой ты работаешь сейчас, можешь ли ты себе сказать, я буду очень много, я буду тяжело работать еще год, 2, 3, 5 лет, et, en faisant ça, je vais avoir la possibilité dans les années qui viennent de pouvoir gagner en un mois и делая это в ближайшие годы, я смогу создать для себя возможность зарабатывать в месяц ce que je gagnais avant en un an, то, что раньше я зарабатывал за год, de pouvoir gagner en un jour ce que je gagnais avant en un mois, возможность зарабатывать за день то, что раньше я зарабатывал за месяц, peut-être même de gagner en une semaine ou en un jour ce que je gagnais avant en un an. может быть, даже зарабатывать за одну неделю или за один день то, что раньше я зарабатывал за год. Est-ce que c'est possible dans ton travail? En général, à 99%, c'est non. Ici, c'est possible. Ici, c'est possible. Возможно ли это на твоей работе, на которой ты сейчас 99% ответ будет нет. А здесь это возможно, Avec du travail. если работать. Donc, c'est à chacun de nous de savoir dans quoi on met notre temps, notre vie, d'accord? Так вот, это каждый из нас должен знать, во что мы вкладываем наше время и нашу жизнь. Maintenant, ce qui est fantastique, c'est qu'avec Jeunesse et le network marketing, on peut démarrer à part-time sans lâcher notre travail. C'est ce qui s'est passé pour moi il y a 25 ans. То, что замечательно, это то, что в Женес и в сетевом маркетинге в целом можно начинать свой бизнес на частичной занятости, да, не бросая свою основную работу. Это именно то, что я и сделал, когда пришел сюда 25 лет назад. Si 25 ans en arrière, on m'avait dit, tu dois arrêter ton travail, tu dois te mettre tout de suite à 100%, j'aurais sûrement jamais fait ce business. J'étais pas prêt à ça. Если бы мне 25 лет назад заявили, ты должен бросить полностью свою работу сразу же и прийти на 100% сюда, я бы, наверное, не пришел, я не занялся бы этим делом, потому что я был не готов к этому. Ça, c'est un des aspects, une des beautés, parce qu'il y en a plein de beautés du network marketing. Это один из тех аспектов красивых сторон, да, потому что много есть красивых сторон в сетевом маркетинге. De jeunesse, Jeunesse. c'est que tu peux démarrer à part-time. Это то, что ты можешь начинать на частичной занятости. Et regarder, planifier avec l'aide de ton sponsor qui a plus d'expérience, comment planifier dans ta semaine, à quel moment tu peux consacrer X heures au développement de ton business et à ta formation. И вместе с твоим спонсором, да, вышестоящим, запланировать, посмотреть твою неделю. В какие дни, в какие моменты и сколько часов ты можешь выделить своему бизнесу. D'accord? Pour pouvoir développer ton business, pour pouvoir te former. Чтобы развивать твой бизнес и чтобы обучаться. Parce qu'ici, dès que tu commences à travailler, même à part-time, tu te formes et tu travailles, tu peux gagner de l'argent tout de suite. C'est pas tu étudies pendant 5 ans et après tu vas dans la vie active. Non, ici, tout de suite, tu peux gagner de l'argent. Потому что здесь, как только ты приходишь, ты сразу начинаешь обучаться, работать и зарабатывать деньги. Потому что это не как где-то там, да, пока ты учишься, этого нет и так далее. Нет, здесь сразу ты зарабатываешь деньги. Ça veut dire que ton part-time, au lieu de chercher un deuxième, un troisième boulot qui font que multiplier par 2 ou par 3 les mêmes limites que tu as déjà avec ton premier travail. Так вот, это означает, что вместо того, чтобы искать вторую или третью традиционную работу, которая всего лишь в 2-3 раза увеличит, да, те ограничения, те лимиты, которые у тебя есть на твоей первой работе. Ce qui est intelligent de faire à part-time, c'est de devenir entrepreneur. Что очень умно сделать на частичной занятости, это стать предпринимателем. Et ça, il n'y a que le network qui permet de faire ça. Но это сделать позволяет только сетевой маркетинг. Parce que c'est accessible en termes d'investissement pour se lancer. Потому что это доступно в плане инвестиций, в плане запуска. D'accord? Et parce que tu peux le faire en complément de ton travail pendant un certain temps, enfin, tout le temps que tu veux. Потому что ты можешь это делать в дополнение к своей работе в первые месяцы, да, или столько времени, сколько пожелаешь. C'est-à-dire qu'à part-time,
tu travailles sur ta fortune, sur ta prospérité pour toi, future pour toi et ta famille. Это означает, что на частичной занятости ты работаешь над построением блестящего будущего, процветания для тебя, для твоей семьи. Ta prospérité et ta fortune future pour toi et ta famille. Процветания и будущего, состояния тебя и твоей семьи. D'accord? Et puis au fur et à mesure, qu'est-ce qui se passe? Quand tu comprends les possibilités, tu as envie de plus en plus d'y consacrer de temps et à un moment donné, tu feras comme moi, comme beaucoup, c'est-à-dire que tu décideras de devenir pro et passer à 100% pour... Vas-y. И потом что происходит? По мере того, как ты здесь находишься, проводишь больше времени, развиваешься, ты лучше понимаешь те перспективы и возможности, которые у тебя тут есть. И значит, со временем ты принимаешь другое решение, перейти сюда на 100%. Comme moi j'ai fait, comme des millions de networkers ont fait. Как это делал я и как миллионы других дистрибьюторов это Parce que делали. tu dis, OK, au moins mon temps, je le mets là parce qu'ici, ça vaut le coup, parce qu'ici, je n'ai pas de limite. Потому что ты говоришь, здесь, во всяком случае, да, это стоит того, да, чтобы вкладывать свое время, здесь у меня нет никаких границ. OK, c'est un style de vie. C'est, OK, bon, je n'ai pas le temps de développer ça maintenant, on va finir notre conférence. Это целый стиль жизни. Но у меня сейчас нет времени углубляться, развивать эту тему, потому что мы будем заканчивать нашу конференцию. Donc, à part-time, tu peux déjà à part-time trouver le temps de faire des choses et puis à chaque fois trouver comment tu peux mettre plus de temps pour faire grandir ton business parce que c'est là que les perspectives sont. Значит, ты можешь начинать на частичной занятости этот бизнес и потом со временем смотреть, как ты можешь увеличивать эту занятость, да, чтобы она росла, потому что ты видишь, что перспективы все твои, они именно здесь. Comment tu démarres? Est-ce que tu donnes dans ce business, il va te le rendre à un moment donné, quand tu es constant, il va te le rendre avec un boomerang 10 fois, 100 fois plus. То, как ты вкладываешься, как ты начинаешь этот бизнес, как ты вкладываешься, сколько ты инвестируешь, вкладываешь себя в этот Le sérieux, le travail, le temps que tu donnes. бизнес. Это твоя серьезность, твоя работа, то время, которое ты ему отдаешь. Этот бизнес потом он вернет тебе сторицей. Il va te le rendre comme un boomerang, ça va revenir 10 fois, 20 fois, 100 fois plus. Вернется это к тебе как бумеранг, 10, в 100 раз больше. D'accord? Voilà. Autre chose, mes amis. Еще другое, друзья. Il y a plein de systèmes qui fleurissent à droite à gauche qui font croire aux gens sur Facebook ou ailleurs qu'on peut faire le business sans rien changer, sans sortir de sa zone de confort et qu'il y a quelque chose, une technologie automatique qui va tout faire pour toi. Есть полным-полно сейчас рекламируемых систем в интернете, где-то там еще, да, что это такая система, достаточно туда войти, вложиться, войти туда, и эта система будет находить тебе людей, stроить бизнес без твоих усилий. D'accord, tu n'as pas besoin de sortir de ta zone de confort, tu n'as pas besoin d'apprendre rien, tu n'as rien besoin de faire, ok, mets juste ton argent, le système, il va tout faire pour toi, tu vas devenir un networker riche. Тебе не надо расти, не надо развиваться, не надо выходить из своей зоны комфорта, не надо особо выкладываться, да, система будет делать это все за тебя, будет работать на тебя, тебе надо только вложить свои деньги в эту систему и все, и ты станешь богатым. Écoutez-moi, Послушайте меня, fuyez ce genre de choses. бегите от такого рода вещей. Parce que c'est tout simplement des gens qui veulent vous dire ce que vous avez envie d'entendre, parce qu'au début, si on nous dit tu vas gagner plein d'argent et tu n'as rien besoin de changer, c'est ce qu'on veut. Mais ça ne marche pas comme ça. Это просто-напросто вам говорят то, что вы хотите услышать, потому что вначале, когда мы новенькие, нам хочется именно этого, чтобы нам сказали, ты, ничего тебе не надо менять, да, ты заработаешь кучу денег, ничего не делая и ничего не меняя. Вот это мы хотим слышать на первых порах, и именно это они и говорят. Et ça fait des déçus, des délusionnés du network marketing ou ça crée des invalides du network marketing qui ne savent pas travailler. Donc, ils n'augmentent pas la valeur, donc ils ne gagnent pas de la monnaie. Это создает кучу разочарованных людей в сетевом маркетинге или кучу инвалидов от сетевого маркетинга, которые здесь, но которые сами ничего не умеют делать, не растут, не повышают свою стоимость на рынке, таким образом ничего не зарабатывают, ничего для них не меняется. On doit utiliser la technologie. Regardez la preuve. C'est technologique ce qu'on fait aujourd'hui. D'accord? Мы должны использовать новейшие технологии. Вот доказательство тому это то, что мы сейчас видим друг друга. Мы используем технологии. Ok, on doit utiliser les nouvelles technologies de communication. Internet, ça fait partie du jeu. Les réseaux sociaux, ça fait partie du business aujourd'hui.
И мы должны использовать современные технологии. Интернет в наше время– это абсолютно неотъемлемая часть. Да? Социальные сети мы используем сегодня очень широко во всех видах бизнеса. Mais c'est en plus des classiques, faire sa liste de noms, ses contacts, etc. Parce que ça, c'est beaucoup plus efficace et beaucoup plus vite. Но это только в дополнение к той классике, к базам сетевого маркетинга, как писать список имен, делать свои контакты и так далее, и так далее. Потому что Ça, это c'est beaucoup только... plus efficace et beaucoup plus vite. Потому что это гораздо более эффективно, и это идет вперед гораздо Et быстрее. quand on fait des contacts grâce aux nouvelles technologies, derrière, il faut appeler, il faut parler, il faut se voir, il faut faire le vrai travail de communication. Et donc, on a besoin de développer nos compétences de networker. И когда мы провели контакты по новейшим технологиям, потом нам нужно встречаться вживую, проводить живую работу, а значит, для этого нам надо развиваться, нам надо расти и обучаться. Ok, ça veut dire qu'il faut faire la vraie communication réelle et donc il faut développer nos compétences et donc on augmente notre valeur et donc on devient leader et donc on devient, à un moment donné, on fait de la monnaie. Это значит, потом идет настоящая коммуникация, настоящее общение. Значит, нам нужно развивать свои знания в этом плане, расти. И значит, мы, когда растем, мы повышаем свою стоимость на рынке, и мы начинаем зарабатывать больше денег. Mes amis, Друзья, écoutez-moi, si la послушайте. technologie se suffisait à elle-même, les compagnies n'auraient pas besoin de faire des réseaux de gens avec nous. Вы должны понять, что если бы технологии, техника, она была самодостаточна, то компаниям не было бы надобности создавать сети из людей, где есть такие люди, как мы. D'accord? Ils auraient un système, une technologie qui fait les choses pour elles. Ils n'auraient pas besoin de trouver d'avoir des gens comme nous, d'avoir un réseau de distribution, des leaders, etc. Ils У auraient компании бы просто была техническая система, которая строит бизнес, и все, им не было бы надобности искать людей, чтобы были сети, чтобы были люди, чтобы были лидеры, которые растут, работают, развиваются и так далее. Да? Не было бы этого всего, были бы просто технологии в компании. Si le métier ou le business que tu fais peut être remplacé à un moment donné par de la technologie, tu n'as pas de valeur, donc tu vas gagner de moins en moins et un jour, tu n'as plus de travail. Если тот бизнес или та профессия, в которой ты работаешь, ее можно заменить, там можно заменить человека просто техникой, новейшими технологиями, да, это означает, что у тебя твои заработки не будут расти, а будут только снижаться, и в определенный момент ты окажешься без работы. D'accord? Et vous savez quoi? Et vous знаете что? Un networker, les gens comme vous et moi, les networkers, ils sont indispensables. Aucun système, aucune technologie peut les remplacer. Et ça, quand tu te rends indispensable, ta valeur, elle augmente. Вы знаете, что сетевики, люди, которые работают в сети, да, они абсолютно незаменимы. Эти люди, да, они незаменимы для развития сети. И поэтому, когда ты подвышаешь свою стоимость, когда ты такой, твоя стоимость от этого растет. Regardez, ce que je suis en train de faire avec vous, il n'y a aucune technologie qui peut le faire aussi bien et il n'y a personne qui pourra le faire aussi bien que vous. Donc, vous êtes irremplaçable avec Jeunesse dans notre business et dans notre équipe. Смотрите, то, что я делаю сейчас с вами, ни одна технология, ни одна техника не могла бы сделать этого настолько хорошо. Если вы делаете это, да, вы становитесь незаменимы, вы становитесь абсолютно необходимым. Donc, и ваша стоимость... Pour finir, avec notre équipe, on a un projet de faire au moins 1 million de partenaires et 1 milliard de dollars de chiffre d'affaires par an, rien que notre groupe dans les 4 à 5 ans qui viennent. Et on cherche des gens comme vous pour le faire avec nous. Так вот, чтобы закончить эту тему, я скажу так, что у нас и у нашей команды есть планы, есть амбиции создать сеть, где 1 миллион человек, и чтобы это только с одной нашей сетью делать товарооборот 1 миллиард долларов за ближайшие 4-5 лет. C'est-à-dire au moins 1 million de partenaires, c'est pas limitatif, au moins 1 million de partenaires. Это означает, что по меньшей мере, как минимум, это не ограничено, да, как минимум 1 миллион партнеров. Et de faire 1 milliard de dollars de chiffre d'affaires par an. И делать 1 миллиард долларов товарооборота в год. Ça veut dire qu'en faisant ça, on va avoir un impact qui va améliorer la vie de millions de gens. Это означает, что когда мы сделаем это произведет такой эффект, такие последствия, что будет улучшена жизнь миллионам людей. D'accord? Et qu'on va pouvoir créer des milliers, des dizaines ou des centaines de milliers de gens qui vont améliorer leur situation financière et même atteindre la liberté financière. И это означает, что будут тысячи и тысячи людей, которые увеличат свою финансовую независимость, которые увеличат свои заработки, свои финансы и достигнут своей финансовой независимости.
Regardez, j'étais il y a quelques jours à l'université jeunesse. J'étais dans un événement et regardez, elle nous a donné un bracelet. Смотрите, несколько дней назад я был на одном событии Женес, и там нам выдали такой браслет. Ok, il y a marqué Там написано Grow GNS Business. Ça veut dire la croissance du business jeunesse. Croissance, mes amis. Там написано «Рост бизнеса Женес». Рост, друзья. D'accord? Et il va y avoir beaucoup de choses qui vont se passer dans les semaines et les mois qui viennent. On va faire des tournées personnellement en tant que diamant. Je vais aller dans plusieurs villes, etc. Donc, tenez-vous au courant et profitez de tout ça parce que vous, les nouveaux, vous pouvez lancer votre business avec la dynamique la plus puissante tout de suite. Очень много вещей у нас будет происходить, очень много вещей у нас запланировано в сети на ближайшее время, ближайшие месяцы, недели и месяцы будут проходить турне. Я сам, так как в качестве бриллиантового директора компании поеду в турне по городам, по нескольким городам России и СНГ. Так что следите за тем, что будет происходить у нас, и сами вы sможете, даже если вы новенькие, да, если вы приходите сейчас, вы сможете участвовать во всем этом. Et ça, c'est ça, ok, on va venir travailler avec vous. Ça, pour ceux qui sont déjà là et pour les nouveaux, c'est, ok, ça accélère votre dynamique de travail et de résultat. И мы поедем работать с вами, поедем работать к вам. И у вас, будь вы уже опытные в сети или вы только новенькие в сети, это в любом случае ускорит динамику вашего бизнеса, ускорит ваши результаты. Et on va se voir physiquement. И мы увидимся с вами вживую. D'accord? Et n'oubliez pas, И не забывайте. Une parole en or de Warren Buffett, qui est deuxième fortune du monde. Золотые слова, которые сказал Уоррен Баффет, который является вторым состоянием в мире. Si tu ne trouves pas un moyen de gagner de l'argent à un moment donné, même quand tu dors, tu travailleras jusqu'à ce que tu crèves, jusqu'à ce que tu meurs. Если ты однажды не найдешь способ зарабатывать деньги в тот момент, даже когда ты спишь, ты будешь работать, пока не умрешь, до самой смерти. Jeunesse, ça te permet de construire ça. Женес позволяет тебе достичь этого. N'attends pas d'être bon pour démarrer, mais démarre pour devenir bon. Не жди, пока ты станешь достаточно хорош, пока ты станешь мастером для того, чтобы приходить сюда, а приходи сюда для того, чтобы становиться мастером своего дела. Et avec ça, il ne faut pas perdre de temps. La vitesse, c'est une des clés du succès dans notre monde d'aujourd'hui. И в этом не надо терять напрасно время, потому что скорость – это один из ключевых моментов нашей современной жизни. Je vous conseille à tous de devenir partenaire très rapidement pour que dès le 2 juin, vous puissiez assister au webinaire d'Éric Clair, Diamant Directeur, qui fera une question-réponse business uniquement pour les partenaires. Я желаю вам всем очень скоро стать партнерами Женес, поскорее, чтобы вы все могли участвовать в той веб-конференции, которую будет давать Эрик Клер 2 июня, где он будет отвечать на вопросы, но это будет уже только для партнеров компании. D'accord? Donc, je vous souhaite une bonne journée, un bon week-end et surtout une belle décision, une belle dynamique pour lancer votre business. И вот я желаю вам, значит, хорошего дня, хороших, удачных выходных и, главное, хорошей динамики, правильных решений для запуска вашего бизнеса. Yeah. До свидания, пока-пока и до встречи на совершении успеха Женес, друзья. Пока-пока. Спасибо, что вы были здесь и вы взяли время, что получить, что я хотел поделиться с вами сегодня. До свидания, пока-пока. Спасибо, Ирина.